Поехали на Байкал. Попробовать омуля половить. А дорог нету после ветра. Конкретно. Сами делаем дороги. Все белое. Дорог нет. Нам еще километров 10 ехать. Тарусик начинается. Короче, что там по карте куда? Штурм. Так, ну еще дофига ехать. Дорога там была правее. Надо как-то туда, наверное, подгревать, потому что торос прям. Сейчас прямо как раз вот так едем, и дорогу на ту сторону. Бугачан, он уже. Да, вот прямо так и